Всем привет! Ремонт рыбацкого стула. Вот такой дешманский стул, купленный за 10 баксов. После очередной рыбалочки лопнула одна трубка. Вот она. Вот. Лопнула одна трубка. Вторая согнулась, я ее выгнул. И самое печальное это вот. Одна пластмасска такая лопнула вообще. Я ее выкинул. Разлетелась в хлам. А вторая потрескалась. Я ее склеил. Ну, естественно, это до одного места я ее склеил только для того, чтобы был образец. И вот забыла снять сразу. Ай, горячая. Вот я сварил с металла, с пластины и с двух уголков 25-х. Вот. Уголок 25-й. И вот с пластины вырезал квадратик. Получились у меня вот такие две. На одной стороне стоит вот так вот, на второй стороне стоит вот так вот. Эту я уже примерял. Дырки насверлены. Сейчас просверлю вот эти две дырочки. И соберу... стоп. Не соберу еще. Вот, смотрите. Купил 2 метра трубы. Труба у нас 16-я. Тут стояла миллиметровка. Я купил или 1,2 или 1,5. Точно не помню. Наверное, 1,5. Оно чувствуется сразу, насколько она толще этой. Тут вообще, смотрите. И то, если тут миллиметр, хорошо. Если тут миллиметр, тут, наверное, 0,8. В общем, купил 2 метра. Отрезал. Смотрите, снял вот эту вот. Снял. Приложил. Струбцинкой стянул. И наметил 3 дырочки. Просверлил. Осталось только изогнуть. 1,5 гнуться будет гнуться не очень нормально. Придется, наверное, греть. Трубогиба у меня нету. Поэтому горелочка и молоточек. И починим каркас этой рыбацкой стулочки. Есть еще хорошая дорогая стулка, которая стоит, сейчас скажу, ну, наверное, долларов 35-40. Ну, короче, сейчас она на данный момент у нас стоит 1000 гривен. Это стоит 280 гривен. Тут то же самое. Была вот такая пластмасска. Она тоже разлетелась. Труба тут 19 или 20. 20, по-моему. Тоже вот трубу купил. Вот 20. Будем позже ремонтировать эту стулочку. Но там пойдем другим путем. Сделаем на 3D принтере. Закажем пластмасску и просто согнем 2 трубы. Вот смотрите. То же самое. Лопнула труба.
лопнула труба и лопнула пластмасска. Поэтому будем ремонтировать. Итак, вот получилось, собрал. Так, оп. Выгнул, согнул. Скрутил все это дело. Вот получилось. Сейчас одену тряпку, чтобы вы видели, какая она. Оп, и сложим.